Вот вам коротенькое такое видео я сделал колун. Вот он колун, на нем резинка одета. Вот эта вот резинка одета. Сейчас покажу, потому что я одеваю здесь в помещении. У нас на улице градусов 15. Вот колун здесь. И обратку. Ну, вернее, здесь масло здесь поставил с обраткой, которое было, чтобы она маленько подогрелась. Сейчас его буду сюда мазать и одевать на колун. Вот колун я, который сделал. Сейчас его выключу и пойдем уже осаживать. Просто на морозе резину не одевается, невозможно. Это резина, от этого сейчас покажу, из чего она сделана. Ну, пойдем сейчас во двор. Вот сейчас пришли сюда уже, сейчас положил колун. Вот у меня который сломался. Сейчас его насаживать будем. Вот у меня черенок здесь. Вот. Сейчас настрою. Здесь. Вот отработано масло. Пока здесь стоит. Дверь откроется. Посветлее было. Ну, вот отработку сейчас помажем и будем одевать его. Одевать, что получится. Не знаю, я ни разу так не делал, не одевал. Это вот резинку просто с колеса, обыкновенного колесо. Ну, в смысле, покрытие этой резинки. Вот его обрезал ножницами кругляшок по размеру. И так вот его, считай, одел. Ну, в тепле, правда. В тепле его одел. Вот здесь на морозе она вообще жесткая. Но в тепле оделась, нормально натянул. Сейчас попробовать будем, как она будет одеваться у нас. Вот все, что у меня тут получилось. Сейчас я его изолентой обвернул. Так, вот у меня так он получился. Его расклинил, резинка здесь закрыл. Это я вот сейчас поставил. Я всегда точу топор, его делаю упор, а потом бруском его начинаю вот так вот точить. Вот здесь вот сейчас я его. Сейчас поточим и будем колоть дрова. Вот сейчас уже пришел, поставил на зарядку. Зарядка мне там кончилась. Я снимал. Он привез. Дровишки принес. Сейчас будем здесь разжигать камин. Камин будем разжигать. И попробуем почистить дымоход. Картошки, очистки от картошки посушил. Ну, посмотрим, что из этого получится. Вот пытаюсь разжечь камин. Сейчас разгорится маленько, я его покажу, что буду делать. Ты что там делаешь? Там ничего не делаешь. Я пытаюсь разжечь камин. Батоном. Вот.
Вот так береза сырая. Сейчас у нее. Вот. Ну вот так вот как-то разжег. Сейчас перегорит маленько. Я картошку очистки насушил. Надо дымоход почистить. Вот попробуем сейчас. Прогорит и уже на прогретые на угли бросим эти очистки, которые пересушил, картофельные. Вроде так-то тянет. Вот как прогорит, потом еще заснимем, посмотрим. Ну вот без света, сейчас со светом попробую заснять, вдруг не видно будет. Вот так вот у нас камин сейчас прогорит. И очистки картофельные положим. Маленько, может, дымоход почистится. Ну не почистится, так вроде и так тянет. Дрова, конечно, сыроватые. Береза в основном сарая. Ну, вроде сейчас разогреется. Ну все, пока прогорит, потом снова включим. Вот на сейчас прогорели. Сейчас я покажу там картошку, как что. Кстати, ни разу никогда не делал, только видел, слышал, что в интернете что-то делают там как. Но я делал вообще впервые. Впервые так. Просто жалко было выкидывать. Думаю, что выкидывать, когда можно вот так вот использовать. Сейчас покажем. Вот она. Экран сейчас уберем. Блин, нагрелся. Баба, давай твою варежку, что ли. Экран нагрелся, опять будет там много. Я убрала, убиваю. Вот и лежит. Экран горячий был. Давай. Вот они. Очистки. Сейчас посмотрим. Что будет здесь у нас сделано.
Как-то так, как-то так. Вот сейчас снимаю, я засыпал здесь. Не знаю, белый дым идет. Такое видно, не видно здесь, вот в самом камине. Вот, короче, на стенках был такой черный налет, он и сейчас остался. А вот чуть подальше там вот, подальше вот где-то в этом районе уже кирпич стал проявляться. Может быть, из-за этого так он более светлые стали. А вот видите, здесь вообще темно. С этой стороны вообще так темно, а вот там стало светло. Если это результат картошки, значит какой-то есть эффект, если нет, так ну не знаю. Я тут не снимал видео, я в бане тоже в прошлый выходной, я просто нашел чайник старый, эмалированный, все он такой, налил его полной воды и поставил в конец топки. Как раз топка мне позволяет. Я топил баню, и вот единственное, что я заметил, такой дым выходил, черный выходил, дым черный, березами, хотя дровами топил, и он до половины доходил, мне кажется, за трубой там вообще чернота такая была. А потом дальше шел белый дым, как интересно, выходит черный, немного проходит метра два, и уже черный дым. Ну вот еще не смотрел, просто у меня через чугун проходит там каминка, я чугуном еще подбрасываю. Ну, там было много. Еще вот раз посмотрю, если сажи там меньше стало, значит эффект есть. Значит я в топку ставлю чайник с водой и во время топки все это топлю. Ну а тут, не знаю, эффект есть, не будет эффект. Всем пока. Кто-то что-то делает, подсказывайте. Буду рад только. Пока.